Как будто базальт неплотно уложен. Ну... Чуть-чуть мне пилки-то не хватает. А дай квадрат, кстати. Квадрат. Как раз он должен быть. Зацепься за что-нибудь? Ну да, я же это, чтобы потом подвесить. Ну, есть за что не цепиться. О, моя любимая как будто. О, как я люблю тебя. Как я люблю эти моменты. Это что такое? Это что, еще? Это что, еще базальт? Это сколько базальта? Это много базальта. Чё, как деревяшка попался. Блин, да что ж там... Что долго пилу, блин, не пилит? Че не пилит, блин? Пистолет, блин. Та-та-та-та-та. Пила Томпсона. Томпсон. Пила Томпсон. Ой. Там в балку попали. О, какой попали, блин. Сейчас мы его чик-чирик, блин, и все, и нет балки. Не балка, а брешут. Это лишние. Да, что там, пленки даже не... А, не, есть пленка. Что-то Там. как будто сыро. Как будто бы там вода. Как будто бы наши чудо-строители опять все правильно сделали. Как будто они перепутали пленку с сторонами. Как будто пленку не ту сделали. Да. И как будто капает. Как будто течет. Так это можно этому сказать. У вас тут течет все. Друзья, ну что, мы побороли трубу. Вчера вырезали все. Пришлось ночью работать, можно так сказать. В 9 часов вечера ставили трубу, потому что это был единственный промежуток времени, когда не было ни дождя, ни снега, ничего. Сегодня почему-то у нас опять началась зима за окном. Вчера дождь, сегодня снег, погода была. Единственный был час промежутка. Снять, естественно, мы это все не смогли. Но труба вон у нас стоит. Вспомнили, что надо вам это показать. Вот. Что у нас сделано? У нас мы вырезали утеплитель, поставили трубу, утеплитель весь вернули на место, уложили в перевязку. И сделана вот эта нержавейка, она как экран, и заодно она и вату держит, и все. И примыкание, чтобы не было металл с деревом, сделано вот караул между металлом и деревом. И пробито это все вот здесь ватой негорючей. Вот эта стена, которую мы сейчас делаем, это просто фальш-стенка, которая сделана П-образная стенка. Она просто фальш-стенка, делается чисто для закрытия трубы, чтобы ее не было видно. Все, никакого там, никакой смысловой нагрузки там нету. Просто закрытие идет вот этой всей трубы. Сейчас вот так вот вырежем с зазором на усадку, и все, и на этом все будет закончено.
все почистим. Я думаю, что сегодня как раз мы должны это все доделать. Завтра все затопим, покажем уже в чистом виде. Камин высокий, я сейчас тоже работаю на высоте. Снимать это не особо удобно. Камин у нас 4 с небольшим метров высотой. Вот примерно вот так это все выглядит. Так что сейчас все доделаем, почистим. Ну и покажем вам, как это будет все выглядеть.